Друзья, здравствуйте! День вооруженных сил празднует Украина. День тех, кто стал щитом за каждого из нас. Вспоминаются слова Владимира Зеленского в первый день большого вторжения. Он тогда обратился к защитникам Украины и попросил их: стойте крепко, вы все, что у нас есть. И как показывают последние 4 года большой войны, как показывают все эти абсолютно переговорные попытки, действительно единственные, на кого мы сегодня можем полагаться, это наши вооруженные силы. Друзья, ваши слова поддержки, ваши поздравления оставляйте в комментариях. Очень рад, что сегодня с нами офицер армии обороны Израиля, военный историк Григорий Тамар. Господин Тамар, здравствуйте. Спасибо, что вы с нами. Здравствуйте. Я от всего сердца присоединяюсь к поздравлениям защитникам Украины. Безусловно, Украина может гордиться своей армией. Эта армия заслонила страну от вероломной агрессии и продолжает это успешно делать и по сей день. Хотя никто не мог и в страшном сне подумать, что это безумная война, никому не нужная, продлится почти 4 года. Я надеюсь, что и дальше ваши воины будут верны присяге и будут также мужественно и профессионально защищать народ Украины. Отдельно при случае, вот сейчас используя этот случай, хочу передать свои искренние поздравления генералу Залужному, к которому испытываю глубочайшее уважение. Мы сегодня о генерале Залужном еще вспомним, и о том, когда может закончиться эта война, поговорим. Друзья, напоминаю, ваши поздравления сейчас, пожалуйста, конвертируйте в первую очередь в помощь украинским защитникам. Вся информация есть в описании к этому видео. И, кстати, сегодня очень хотел, считаю важным отметить, что на защиту нашей Родины становились абсолютно все, вне зависимости от национальности, вне зависимости от веры. И вот в канун как раз Дня вооруженных сил Украины посмертно крестом героя наградили сына главного раввина Украины Моше Асмана. Он пожертвовал собой, как рассказали в украинском генштабе, чтобы спасти сослуживцев и важное военное оборудование. И уверен, и выходцы из Украины точно так же с оружием в руках защищают и народ Израиля. И это крайне приятно. Спасибо огромное еврейскому народу за то, что есть такие сыны у него, как вот сын главного раввина Украины. Вы наверняка слышали о нем, господин Тамар. Я не просто слышал, я имел удовольствие беседовать на своем канале с господином Асманом. Это достойнейший человек. Он как общественный деятель, как духовное лицо сделал очень много и для единения народа Украины, и для повышения обороноспособности вашей армии. Продолжает делать героя, защищая вашу страну. И, конечно, мы будем об этом помнить. И, пользуясь случаем, от всего сердца передаю и господину Асману тоже привет. Друзья, кстати, ссылку на YouTube-канал Григория Тамара сможете найти в описании. Ну и лайки, друзья, праздничные поставьте. Пускай большее количество людей сегодня услышит наш разговор. Сегодня самый сложный момент, но так близко к миру мы не были еще никогда, утверждает президент Владимир Зеленский. Несмотря на то, что 5-часовые переговоры посланников Трампа в Москве закончились ничем, несмотря на то, что Путин теперь угрожает захватить Одессу и отрезать Украину от моря, все равно президент Украины, видимо, из-за дипломатических соображений, продолжает утверждать, что мы приближаемся к концу боевых действий. Кстати, Валерий Залужный, которого вы сегодня вспоминали, господин Тамар, тоже считает, что о мире говорить никак нельзя, но заморозка боевых действий в обозримом будущем – это самый реалистичный вариант. Что думаете вы? Многие наши зрители смотрят с надеждой в начало 2026 года. Абсолютно согласен с генералом Залужным. Это то, что я говорю уже давно. Никто в Украине сегодня в здравом уме, да и, собственно, это антиконституционно, насколько я понимаю, не может подписать мирный договор, который будет сопровождаться отдачей территории. Однако договор о прекращении боевых действий – это совершенно другой юридический документ. И если такой договор будет подписан по линии фронта, то я не вижу в этом катастрофы для Украины. Напротив, вижу возможности, которые открывает подобное прекращение боевых действий. Конечно, эти возможности надо развивать, использовать максимально. Это уже будет зависеть от народа Украины. Но это проще делать, когда не льется кровь. А сегодня народ устал, армия устала, это очевидно. И агрессор устал, это тоже мы знаем. И агрессор держится на последнем издыхании. Поэтому можно подписать договор о прекращении огня.
ни в коем случае не закрепляя юридически за агрессором право на эти территории, на эти земли. Это исключено. А вот прекращение огня, да, на определенных условиях вполне жизнеспособный сценарий, на мой взгляд. И я вам хочу сказать такую вещь. Вот если вы помните, да, я же все время говорю, что не надо бояться вот этих угроз Путина по поводу «я сейчас применю ядерное оружие, я сейчас ракетами закидаю Запад». Ну вот мы видели, как российские ракеты летают. Это как раз вот комментирует мою вот эту точку зрения по поводу того, что не надо угрозы Путина ни вам, ни Западу воспринимать за чистую монету. Это блеф, он блефует. И надо прежде всего доносить эту информацию до ваших западных партнеров. И на сегодняшний день понятно уже, что, к несчастью, да, многие политики американские при нынешней администрации и европейцы по-разному видят развитие событий. Но у вас есть все-таки вот этот козырь, что многие европейские страны достаточно могущественные, влиятельные, все-таки воспринимают вас как своего союзника и даже, можно сказать, как своего защитника, учитывая контекст событий последних полугода приблизительно, да. Вам надо разыгрывать эту карту по максимуму, пытаться максимально заручиться поддержкой Европы и продолжать защищать свою страну как на поле боя, так и дипломатически. Как вы видите, господин Тамар, вероятную эту заморозку боевых действий? Вот когда летали посланники Трампа в Россию, тогда были разные варианты, что Дональд Трамп их устами предложит Путину для остановки по линии боевого соприкосновения. Ну, The Telegraph писали, что Трамп готов признать оккупированные территории за Россией де-факто, да, если Путин остановится. Снятие санкций, там вариантов было много. Путин в итоге в очередной раз заявил, да, то есть пока там вооруженные силы не выйдут полностью, и Украина не сдаст Донецкую область, что является просто ужасным шагом, опять-таки из-за важности, о чем мы с вами тоже говорили, вот непосредственной фортификации, да, и как это может открыть путь к дальнейшей оккупации Украины. То есть Путин плюет абсолютно на любые предложения. Ни снятие санкций, ни признание этих территорий его не устраивает. Каким образом тогда, вот какой самый реалистичный сценарий остановки войны видите вы? Томагавки. Никакие уговоры, никакие снятия санкций. Томагавки. Вот это будет отличный аргумент для того, чтобы Путин подписал документ о прекращении боевых действий. Опять же, он не в состоянии тоже по своей конституции, по своим законам подписать, по своей внутриполитической обстановке. Он не может подписать мирный договор. На тех условиях. Это будет поражение России, если по линии фронта будет подписан договор. Поэтому он и просит Донецкую область. А Донецкую область, вот я вам хочу сказать, если уже так вот, знаете, на чистоту, вот за кем останется Славянско-Краматорский фортификационный узел, тот и победил в этом витке противостояния. Не в этой войне, война шире. В этом витке противостояния. Вот за кем остался, тот и победил. Потому что если вы это отдадите, все, вам конец. Это все равно, что бандиту подставить горло под нож. И в надежде, что, может быть, у него совесть взыграет, он не будет вас резать. Это все равно, что отдать страну на заклание агрессору. Потому что они бьются там. Я слышал о взятии этого фортификационного узла через 2 недели после начала войны, как они говорили, ну вот сейчас мы вот поднажмем и как возьмем, вот 4 года скоро будет, как я слышу о том, как они поднажмут. Нажималы великие. Так вот, за кем это останется, фортификационный узел, тот эту войну и выиграл. Этот виток противостояния, правильно сказать, и выиграл. Поэтому ни в коем случае вам нельзя на это идти. И я вам скажу такую вещь. Я не хочу сейчас спекуляциями какими-то заниматься, но я с очень большим количеством общаюсь с офицеров украинских. Я свое мнение сейчас выскажу, не их. У меня есть подозрение, что если вдруг на каком-то этапе будет дан приказ армии оттуда выйти, я сомневаюсь, что армия этот приказ выполнит. Потому что, как вы совершенно справедливо заметили в самом начале нашей беседы, ваша армия – это ваш главный защитник.
А вы знаете, что самый лучший подарок – это книга? Вот такая. И вот такая. И вот такая. И еще много-много разных моих книг с дарственной надписью. Все их можно приобрести в фирменном магазине моего мерча Гордон Шоп. А еще там можно приобрести и вот такой кофе, и вот такую подушку, и еще много-много чего. Благодаря вам, покупатели фирменного магазина моего мерча Гордон Шоп, я уже отправил нашим бойцам на передовую 250 дронов. Давайте отправим еще. Приходите в интернет-магазин Гордон Шоп. Помогаем фронту. Когда вы говорите о томагавках, каково должно быть их применение, да, то есть если одномоментно, да, должны полететь десятки, а то лучше и сотни ракет, какими должны избраны быть цели для того, чтобы Путин в этот момент понял, войну продолжать он либо не может, либо просто это опасно для него лично и для существования вообще российского государства? Ну, зачем же мне фантазировать? Существует инструкция к боевому применению боеприпаса класса «Томагавк», для чего она и эта ракета производилась, разрабатывалась, ставилась на боевое дежурство. Там четко прописаны узлы связи, шахты стратегических ракет, командные пункты, заводы стратегического значения, мосты особо важные, железнодорожные узлы. От себя добавлю Министерство обороны Российской Федерации, Лубянка, моя любимая, там, ну и вот такие вот цели. Я думаю, это будет прекрасным доводом и аргументом. Если в свое время одна из причин, по какой Горбачев пошел на переговоры с американцами, было то, что в 1983 году Томагавк встал на боевое дежурство в Соединенных Штатах, почему же применение Томагавка не может Путина нынешнего заставить подписать договор, который бы отвечал интересам Украины и Европы? Я не вижу здесь логических противоречий. Я вижу прямое продолжение этой логической мысли. Никаких вариантов, кроме силового, вы реалистичными не находите? Нет. Ну, смотрите, есть еще вариант смена власти в Москве. Военный переворот. Это вполне себе такой вариант жизнеспособный. Вы Вот, говорите о тех, кто недовольны тем, что кто хотел бы, наверное, да, пойти на условия Трампа, перезапустить отношения с Западом, снять там санкции с себя. Да, там, послушайте, там есть циничные, прагматичные люди, которым, слушайте, ваша это, славянско-краматорская фортификационная вот эта вот зона абсолютно не нужна, им нужно делать деньги, зарабатывать, им нужна власть, им нужно посылать детей учиться там в Лондон, жен за шмотками в Милан и так далее. Сейчас они этой возможности не имеют. А при определенном развитии событий, да, они бы хотели взять власть в свои руки, но я меньше разбираюсь в российской внутренней политике, больше разбираюсь в военной истории. Украинские журналисты в Париже встретили внебрачную дочь Путина, Лизу Кривоногих. Она, в общем-то, и не скрывала, что она дочь своего отца. С ним она не общается. Они говорят, ну почему же вы там папе не позвонили, не сказали, там, прекрати бомбить Украину. Вам же не нравится это? Она говорит, нет, конечно, это ужасно, что продолжается война. Но как, ну разве он меня послушает, говорит эта дочь. Он никого не слушает. Конец цитаты. Вот действительно ли сейчас проблема в одном человеке? Именно один человек продолжает эту войну? Вы знаете, безусловно, не надо думать, что вот вся Россия это хорошие ребята, а вот сидит там злой Путин, и как бы понятно, что это не так, это очень примитивный взгляд. Но вместе с тем не надо отрицать роль личности в истории. Безусловно, Путин стал символом этой войны. И давайте вспомним, опять же, коль скоро мы обращаемся к историческим примерам, я очень люблю это делать, как вы знаете. Вспомните Корейскую войну. Жуткая мясорубка, миллионы людей погибли. И Сталин сдох, и все прекратилось. Все прекратилось моментально. И как они, между прочим, тогда? Мирного договора нет. До сих пор. А вот договор о прекращении боевых действий, он соблюдается.
Ну, генерал Буданов считает, что надо воспринимать смерть Путина как бонус, но не рассчитывать, что это остановит горячую фазу этой войны. Вероятность, конечно, есть, но ставить стопроцентный знак равенства не стоит. Друзья, как вы считаете? Пишите в комментариях. Напоминаю, сегодня у нас праздничный эфир, посвященный Дню вооруженных сил Украины, друзья. Ваши слова поддержки очень важны. Нас смотрят на фронте, к нам постоянно приходят в эфир военные, причем прямо с линии боевого соприкосновения. Поэтому пишите, друзья, ваши слова обязательно дойдут до адресата. О томагавках, конечно, еще хочется поговорить, господин Тамар. Действительно, это очень реалистичный сценарий силового давления. Причем он выгоден даже тому же Дональду Трампу. Как показали последние опросы Gallup, социологической группы, среди избирателей Дональда Трампа более чем 80% поддерживает военную помощь Украине и наказание для Путина. Более того, более 50% поддерживают передачу ракет Украине. Так если все за, да, войну можно закончить, избиратели поддерживают, Украина будет в восторге. Как вы считаете, почему Трамп медлит и можно ли действительно в итоге его мнение поменять, сделать его более решительным? Потому что раз за разом он все еще надеется делать сделку с Путиным, а Путин раз за разом плюет в него, в его посланников и на любые мирные инициативы со стороны Вашингтона. Ну, во-первых, понимаете, прошу прощения, Трамп это человек сделок. Трамп очень любит сделки, он себя очень комфортно чувствует, когда у него получаются хорошие сделки. Он прямо это его такой допинг психологический. Но я вам хочу сказать такую вещь еще, что давайте не будем забывать, мы про томагавки с вами говорим, наверное, около года. А Пентагон совсем недавно, буквально несколько месяцев назад, наконец-то опубликовал официальную аналитическую статью о военной возможности передачи Украине томагавки. Дело в том, что томагавк – это ракета, которая может использоваться как с помощью самолетов определенного класса, так с помощью, как правило, американцы использовали, это была ракета морского базирования, большинство примеров боевого применения. Вот то, что, например, было сейчас в Иране, они использовали несколько десятков ракет. Кстати, можно посмотреть по результатам, насколько эти ракеты высокоэффективные, кстати, если на то пошло. Но были и несколько десятков установок наземного базирования. И, собственно, правительство Соединенных Штатов задало Пентагону вопрос, а можем ли мы эти установки наземного базирования без ущерба для нашей обороноспособности передать Украине? И Пентагон – это же серьезная организация, бюрократическая такая, знаете, достаточно костная. То есть это же не стартап, который там дали задание, через 3 дня они подготовили. Есть какой-то процесс бюрократический, достаточно громоздкий. И вот у них заняло время. На каком-то этапе, я не помню, сколько времени прошло, по-моему, около 2 месяцев назад. Они официально заявили американскому министерству обороны, что да, мы можем передать Украине эти установки наземного базирования. Их немного, их несколько десятков штук, но вам их хватит. Это достаточно абсолютно для ваших нужд. И мы можем продолжать использовать морского и воздушного базирования ракеты, потому что у нас нету ситуации, при которой может нам в нынешней стратегической обстановке понадобиться ракеты использовать. Они не собираются воевать ни с Канадой, ни с Мексикой. Мы понимаем с вами это, да? А в Европе единственная угроза – это собственно, путинская агрессия. Поэтому тоже это не такой, знаете, момент, что Трампу завтра захотелось кому-то что-то передать, он раз подписал и передал. Это некий тоже поступательный процесс, который обусловлен какими-то действиями. Но понятно, что уже все сроки прошли. Уже сегодня, уже настало время передавать томагавки. Уже все уже готово. Понимаете? Поэтому, знаете, я вам скажу такую вещь. Я не удивлюсь, если мы сейчас об этом с вами говорим, а томагавки уже находятся либо на территории Украины, либо непосредственно на границе, Польша, Румыния, и просто ждут последние отмашки для того, чтобы это все произошло, случилось. И это очень классная штука, томагавк. И, возможно, даже не нужно их применять. Само наличие у Украины достаточного количества таких ракет уже может быть рычагом давления. Не думаю. Я думаю, что придется продемонстрировать
Ну и потом, слушайте, ну не лишайте меня вот этой вот моей мечты увидеть на месте Лубянки воронку. Согласен. Я думаю, наши зрители тоже будут только за, друзья. Какие горящие здания на территории России снятся вам по ночам. Как не сегодня, когда, еще лучше написать. Поэтому оставляйте ваши мысли в комментариях. За мной Майдан. За мной Крещатик, главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Украинские вооруженные силы, кстати, тоже абсолютно не сидят, сложа руки в ожидании американских ракет. Радио «Свобода» посчитала, что за последние пару месяцев вооруженные силы уничтожили более полусотни стратегических объектов в России. Это военные и нефтеперерабатывающие заводы, нефтяные базы, терминалы. Некоторые места бомбили по несколько раз за одну неделю, как, например, тот самый Грозный, Кадыровский, с военными базами Ахмата и зданием ФСБ. Вот здание ФСБ сгорело, но не в Москве, к сожалению, а пока только в Грозном. Радио «Свобода» пишет, это чуть ли не рекорд, как минимум европейский, а вероятно даже мировой по количеству удачно пораженных целей за такое короткое время. Господин Тамар, ну, помогают сильным давить опять, да, такие. У Украины сейчас вот появляются уже собственные ракеты, Зеленский показывал их запуск, Долгий Нептун, Фламинго, а тут еще и украинскую баллистику анонсировали. Слушайте, ну лучше помочь Украине, на самом деле, и контролировать каким-то образом цели, по которым будут лететь эти ракеты, чем просто молча наблюдать за тем, как развивается украинская ракетная программа, а потом переживать, куда вооруженные силы Украины этим оружием ударят. Как пишет Die Welt, такое беспокойство в Вашингтоне уже есть. Как вы думаете, насколько действительно могут переживать по этому поводу? А это не только ракеты, это не только армия украинская. Операция «Паутина», про которую мы с вами много раз говорили, она не завершена, она в самом разгаре. Это и силы специальных операций, это и разведсообщество украинские, это все вот как бы в комплексе. Это комплексное воздействие на оккупанта. Более того, знаете, вот я вам скажу, силы специальных операций и разведка, они войны, как правило, не выигрывают, как правило. Это всегда вспомогательный инструмент, который добавляет, который оптимизирует, облегчает. А у меня складывается ощущение, что вы вносите новую веху в военную историю, когда стратегический перевес может быть достигнут как раз вот силами специальных операций и разведсообществами в сочетании с действиями ваших вооруженных сил. Потому что я не хочу сказать больше, чем я скажу, но вот, допустим, история с поражением танкеров в Черном море недавно российских, там больше, так сказать, ну, я не хочу понять, опять же, у победы всегда много отцов, и у поражения всегда не одной матери, да, но там немалая заслуга не только вот ваших военных именно в армии, а там немалая заслуга вашим разведчикам тоже принадлежит. Я не хочу говорить больше, чем я говорю. Да, Путин очень болезненно это воспринял. И, кстати, на фоне атаки именно по этим танкерам он и пригрозил отрезать Украину от моря. Ну, честно говоря, да, ну, с одной стороны, кровавая война продолжается, Путин может и дальше продолжать убивать мирных украинцев в тылу и наших защитников на линии фронта. Но какая к черту Одесса, господин Тамар? Он правда в это верит, что у него сейчас есть силы для того, чтобы отрезать Украину от моря? Он не может взять целиком под контроль Покровский, Купянск, города с населением, не знаю, пару десятков тысяч. Слушайте, ну вот этот вопрос, он не ко мне, этот вопрос к дочери Путина. Она же честно сказала. Она же сказала правду. Он никого не хочет слушать, ну потому что человек живет в своем безумии, ему комфортно. Это его зона комфорта. Ему нравится думать, что он завтра там Одессу отрежет, послезавтра там еще что-нибудь кому-нибудь отрежет. А ну как бы он не хочет правду знать. Не хочет знать правду. А правда, она ужасная. Послушайте, он вверг свою страну в такую пучину катастрофы, которую, я думаю, что мы даже сейчас не в состоянии проанализировать.
Потому что если завтра прекратятся боевые действия, и я в данном случае абсолютно согласен с позицией раввина Днепра, который говорил об этом, вот недавно было достаточно сенсационное интервью он дал. Весь мир будет вкладывать в Украину деньги. Если завтра прекратится война, весь мир будет инвестировать в Украину деньги, действительно. А кто будет инвестировать в Россию? А что в России произойдет? Изоляция международная. Лучших людей они положили на фронте. Вернуться в их большие города, вот эти вот... Я даже их людьми не могу назвать. Это какие-то, я не знаю, гоблины вот эти с автоматами, которые 4 года убивали, насиловали, получали большие деньги. И они и до этого-то не были лучшими, так сказать, сынами общества. А теперь они просто превратились в какие-то отбросы человеческие. И вот это все будет российское общество как-то пытаться с этим справиться. Ну, слушайте, у них сейчас уже перебои с бензином в небольших городах. Поэтому я думаю, что не надо, вот знаете, нефть это, конечно, замечательно, все это хорошо, но посмотрите, вот в Иране тоже много нефти. Вот довоевались они с нами, у них сейчас инфляция рекордная в истории страны, и нету воды пресной в Тегеране. Ну, вот, пожалуйста, вам пример. А это огромная, могущественная страна с колоссальными запасами энергоресурсов. Народ талантливый, кстати, между прочим, персы – культурная нация. Но их руководство довело их до ручки, как говорится. Вот проводя параллели между Ближним Востоком и Европой, Востоком и Европой, я понимаю, конечно, наши войны очень разные, я не сравниваю, но есть кое-что общее. Это убеждение Дональда Трампа, что достаточно подписать, условно, что-то, да, какой-то документ, выдать это за мирные договоры, и войны прекратятся. Вот как вы считаете, Дональд Трамп действительно не понимает, что пока существует режим Аятолл, например, на Ближнем Востоке, пока существует режим Путина в Европе, ну, этот мир, он бумажный. Генерал Залужный говорит, даже если будет остановка боевых действий, она будет реально, вот буквально на года. То есть он даже не дает там десятилетий, говорит, что когда-то Путин все равно, там, или Россия все равно снова нападет. Он говорит, это реально будет передышка там нескольких лет максимум. И в очередной раз должен вам сказать, что я абсолютно согласен с генералом Залужным. Но вы понимаете, в чем дело? Вот мы говорили про зону комфорта психологическую для Путина. У Трампа же тоже есть зона комфорта. Понимаете? Ну, у любого человека есть зона комфорта психологическая. Ему так хочется в это верить. Вот Путину комфортно, когда льется кровь и танки едут на Киев. Да, вот ему классно в этом состоянии. А Трампу комфортно, когда идут переговоры. У каждого свой комфорт, понимаете? Ну, как бы, да. Вот. Поэтому, но при этом, смотрите, я не хочу вот тоже из Трампа делать такого дурачка. Не надо тоже примитизировать это все. Определенные вещи у него получаются не так, как хотелось бы, хуже, лучше, там, но что-то выходит. Ну, смотрите, вот я вам хочу сказать, как израильтянин. Это благодаря Трампу наши 20 человек, живых людей, вернулись к нам. И мы в Израиле никогда этого не забудем, Трампу. Мы будем его всегда благословлять в молитвах за то, что он сделал. Не все у него получается. Не все, никогда не у человека ничего до конца, вот 100% это невозможно. Но будем надеяться, что все-таки здравый смысл будет преобладать в его решениях. Это вот попросите у раввина из Днепра, чтобы он об этом чаще молился. Господин Тамар, как вы считаете, рано еще говорить об окончании боевых действий, но все-таки, если, как говорит генерал Залужный, этот перерыв будет действительно на года, то есть на несколько буквально лет. Как вы считаете, на чем, опираясь на опыт Израиля, например, следовало бы сосредоточиться Украине вот в этот, может быть, недолгий, но промежуток мира, назовем так, по крайней мере, без убийства мирных украинцев? Самое важное, что есть в обществе, это люди. Человеческий ресурс, человеческий материал. У вас в Украине прекрасные люди, прекрасный народ. Какой еще народ в Европе готов сегодня умирать за свою страну? В Италии провели опрос, там 2% населения готовы воевать за Италию. У вас народ стал насмерть. Задача вашей власти – найти форму общения с вашим населением так,
чтобы люди шли воевать в украинскую армию. Вот решить этот вопрос, найти вот этот механизм. У нас в Израиле он один, наверное, невозможно под копирку это делать. Разные общества, я не говорю, что надо именно вот нашу модель только перенимать. Можно что-то у нас взять, чему-то мы готовы научить, объяснить, рассказать из опыта. А что-то вам надо сделать самим свое. И вот главный ваш человеческий материал – это люди. Никакое оружие самое современное, никакие деньги не заменят людей. Вот это то, что вам предстоит сделать. И не нужно на это очень много лет. Нужно на это, чтобы власть воспринимала это как приоритетное направление своей деятельности, вложила в это, безусловно, какие-то материальные ресурсы, но помимо материальных ресурсов душу и сердце, и мозг. Вот это важнее. Тут, друзья, я в очередной раз призываю вас писать ваши слова поддержки силам обороны. И действительно, люди – это главное, что у нас есть. Верим в то, что многие вернутся после окончания этой войны, но оно пока не наступило. Поэтому давайте поддерживать нашу главную гарантию безопасности. Сделайте это прямо сейчас, друзья. Вы о власти об украинской еще заговорили, господин Тамар. У нас много внутренних проблем. В Израиле они свои, в любой другой европейской стране они свои. Однако почему-то очень беспокоят наши проблемы, не только россиян, но уже, как по мне, и американцы. Вот тот самый мирный план, который первый был из 28 пунктов, которые сливали в СМИ, российско-американский, он учитывал один из пунктов проведения в Украине выборов через 100 дней после окончания боевых действий. Ну, окей, вы остановите боевые действия, Зеленский сам говорит, на выборы готов, да, проведем. Но оказалось, как пишет Wall Street Journal, что вопрос выборов в Украине был одним из главных во время встречи украинской делегации с американской во Флориде. Там был как раз территориальный вопрос, ну, понятное дело, там гарантии безопасности и выборы в Украине. А тут еще и во время поездки Зеленского в Ирландию какие-то непонятные дроны, боевые, военные, летали в воздушном пространстве. Непонятно до сих пор, кто их запускал, но такие использует Россия. И не раз уже мы видели, что жизнь Зеленского находилась под угрозой. Вот такое чувство, что сейчас из-за его несговорчивости снять так или иначе его с поста президента хотят не только в России, но и в Соединенных Штатах. Как вы считаете, господин Тамар, вот почему действительно выборы в Украине такой принципиальный вопрос для всех, да, вокруг? И находится ли сейчас, вероятно, даже жизнь Владимира Зеленского даже в большей опасности, чем последние 4 года большой войны? Нет, ну я считаю, что жизнь Зеленского с первого часа войны находится в смертельной опасности. На него была масса покушений. О некоторых я знаю из рассказов своих друзей украинских, которые имели что сказать, так сказать, на эту тему уже по факту случившегося. Совершенно понятно, что Зеленский является для Путина красной тряпкой. Вдумайтесь. Ну, Зеленский актер, Путин полковник спецслужб. Актер победил полковника спецслужб. Ну, любому полковнику КГБ будет обидно, слушайте. Вот. Понятно, что тут личный момент, он как бы первичен. И я не исключаю, что ведь идут контакты постоянно между российскими там, представителями американскими. Я не исключаю, что личность Зеленского была демонизирована вот российской подачей до известной степени. Ну, слушайте, так или иначе, рано или поздно у вас пройдут выборы, это же всем очевидно. Ну, это ваше внутреннее дело, вы их проведете, я понимаю, что... Другое дело, что важно понимать, что американцам всегда проще иметь дело с режимами, которые являются демократическими. Поэтому в свое время и смогли израильтяне в 70-е годы наладить вот эти отношения с американцами, именно эксплуатируя ресурс демократического характера израильского режима. Понимаете? Это вот был очень важный такой вот элемент. Другие, допустим, там, ну, скажем, государства, которые являются, скажем так, конституционными монархиями, и с ними тоже комфортно американцам вот ими дело. Например, Иордания, скажем, да. А вот государства, которые абсолютные диктатуры, такие государства в американском обществе, в американской политике воспринимаются намного сложнее.
Поэтому вопрос демократического характера режима в той или иной стране, с которой американцы имеют дело, это для них вопрос принципиальный. Это важно понимать. Но для меня, например, не стоит вопроса, что в Украине пройдут выборы в тот только момент, когда в соображении безопасности это позволят. Я понимаю, что это произойдет, хотя бы даже потому, что внутреннее давление украинского общества будет заставлять власти это сделать. Друзья, за кого вы проголосовали, если выборы состоялись в обозримом будущем? Пишите в комментариях, много успели сегодня обсудить, за что вам, господин Тамар, огромное спасибо. А в первую очередь спасибо, друзья, скажите силам обороны Украины в их государственный праздник, в День вооруженных сил. Сегодня действительно великий день великих людей, которые 4 года большой войны стоят за каждого из нас с вами. Друзья, пишите в комментариях, вам, господин Тамар, спасибо огромное за то, что сегодня присоединились. Всего хорошего, победы вам. Спасибо и вам. До новых встреч. До свидания. Спасибо.